Они разжижают мокроту, соответственно, мокрота эвакуируется вместе с токсинами, бактериями, чужеродными частицами. У нас улучшается состояние, и мы выздоравливаем. Однако, отхождение мокроты затруднено через дыхательные пути, если они сужены. А при бронхите, пневмонии, соответственно, у нас вот именно это состояние. Поэтому сначала идет ингаляторная терапия противовоспалительными препаратами. Это такие, как пульмикорд, действующее вещество, будесонид, это фликсатид, флутиказон. Соответственно, воспаление они убирают, и уже через открытую дорогу, расширенные нижние дыхательные пути, мокрота лучше отходит.